Я никогда не пишу сценарий. Я не думаю, о чем я буду снимать видео. Я просто включаю камеру и снимаю. Алания моими глазами. Реальная Алания. Жизнь в Турции. Видео каждый день. Приятного просмотра. Шел нашу кричащую в ночи некогда, когда кушать есть, она не кричит. Помните, на задней лапке она остановилась и кричала не своим голосом, была беременна. Но судя по тому, что я вижу, ты родила, да? Видишь, они, значит, она их кормит где-то. Где-то, значит, малыши. Так, теперь я знаю, где ты находишься. Чуть-чуть отошла от того места. Да, без 10 час мы вышли гулять. Все, пока. Водичку не забудь. Пока. Сегодня, друзья, был такой прикол. Я шел в 10 часов по светящейся, по светлой улице, моя любимая. И подул ветер. Вы знаете, на что был похож этот ветер? Вот фен, если включить на всю мощь. Я, кстати, на днях у кого-то видел, кто-то из девчонок, кто Аланию снимает, не помню кто, не буду называть, это ошибусь. Кто-то вот сказал, что ветер, когда дует, это похоже на фен. Вот реально. Ну, у меня такого в жизни еще не было, честно. Вот сколько я был в жарких странах, сколько я был в Турции, но чтобы дул реально сильный ветер, и он был жаркий, как фен именно, реально, я не шучу, не выдумываю, друзья. Это просто трэш был. Смотрите, здесь стоит кактус, цветет. И все не... Ой, кто ж тебя сломал? Ё-моё. Он не выдержал, что ли, смотрите. Он жить может до 100 с чем-то лет, по-моему. Вот этому лет, может быть, 60, может 70. Он такие цветки у него большие. Сейчас днем выйду, тебя поснимают, а. Короче, реально, друзья, дул фен. Фен просто разгоряченный. А теперь хочу сказать, другой прикол был. Я купался в море. То есть это было до... Ну, сколько было? Где-то 8:30, возможно. Нет, ближе к 9, наверное. И я, короче, выхожу с моря в Тосморе, и мне холодно. То есть, можете себе представить? Реально холодно. Потом возвращаюсь в море тепло. То есть, там дул именно свежий ветерок. Там не фен был, либо фен на охлаждение. Вот. Я вчера очень прикольное видео отснял, кстати, посмотрите, кто не видел. Мне очень понравилось, поэтому сегодня полчаса не буду снимать, но фрагментами чуть-чуть поснимаю. Мне так вчера понравилось то, что я наснимал ночью. Но вы знаете, я сейчас иду и думаю о том, хоть бы не случилось самое страшное. Что самое страшное, когда до 50 в тени, друзья. Самое страшное, это если будут волны в море, купаться невозможно будет. И вот опять дует ветер. Я вот сегодня вспоминаю, я на море пришел, дул ветер. Пока Бог миловал вот эти все дни жары, у нас нормально, мои баночки стоят, у нас нормальное было море. Я даже не могу представить, вот, что будет, если будут волны и невозможно будет купаться. Ну, в душе тогда буду сидеть не по 5 раз в день, не по 6, а больше еще. Но без моря, просто море, оно реально восстанавливает. Без моря будет, не дай бог, блин, будет жара и волны. Ну что, ну это мое рассуждение, дай бог того не случится, но ветер это тут... Почему-то ж он дует. Жаркая ночь сегодня. Сейчас еще чуть-чуть, если будет выше влажность, будет вообще капец. Сейчас влажность более-менее, поэтому 32 градуса сейчас. Даже не 30, 32. Час ночи, друзья. Цикады спят сегодня. Интересно, у них выходные дни есть, что ли? Так прикольно. Вчера такие котейки красивые встречались. Так интересно я поснимал. Вчера это видео такое прикольное, посмотрите, там кошечка на заставке. Ну, люди, кто не люди, кто животных не любит, они сразу такие видосы пропускают и не смотрят. Ну, пусть не смотрят. Я для хороших людей снимаю, для которых нет разделения на людей и животных, потому что мы все живые, все одинаковые. Кому повезло в каком теле просто родиться. Повезло или не повезло, это еще вопрос спорный. Ну, конечно, час ночи, это время выхода малышей на прогулку. Вон первый малыш идет мне навстречу. Едьте, едьте, я вас всех боюсь, не буду идти. Едьте, даже не пытайтесь меня пропускать. 2 малыша первые идут нам навстречу. И там на лавочках, я смотрю, людей довольно немало сейчас. На площади этой. Иногда их чуть больше. Хоть бы притормозил. Вот он едет сейчас, видит, что зебра, да, светофор не работает, тем более. Хоть бы притормозил. Нет, пофиг просто. Он прет, вот я бы чуть-чуть вот просто по ногам бы проехал и все. Вот, пофиг просто, понимаете? Самое страшное. Поэтому еще раз, люди, ваше здоровье и
состояние физическое зависит только от вас. Им все равно абсолютно. Смотрите, тут детишек сколько семей. Як Шамлару голубь сидит, второй раз вижу голубя тут. Редко тут голуби бывают на уважаемом человеке с оленем. Ну тут сегодня немного, кстати. Так, по светлой улице я не пойду, я пойду, наверное, вот так вот по прямой, чтобы быстрее в центр выйти. Молодцы, еда стоит, тарелочки, стаканчик пластиковый с водой. Да, можно пластиковые стаканчики, но это вам надо тогда больше с собой воды носить, потому что эти баночки, донышки с бутылочек, которые я отрезаю, там чуть-чуть воды надо, да, чтобы налить стаканчик, чтобы он полностью был, котейка, чтобы в него достал, то надо каждый стаканчик наполнять полностью. Но за неимением, кстати, да, надо пойти купить пластиковых стаканов тоже. До Салы Позоры все не дойду никак, чтобы какие-то купить мини-баночки, какие-то с такими бортиками. Пришел в Вайкики искать. Боже мой, повернутый, твою дивизию. Как ты через дорогу переходишь? Ты с ума сойди, иди сюда. Повернутый вышел здесь, ты представляете, возле такси. Я в шоке, повернутый. Боже, а там он какие-то Вайкики сидит, он там с Вайкики, привет. Повернутый, как я рад тебя видеть, красавчик. Как ты сюда пришел, ты что, как можно через дорогу переходить, ёбарасоте, повернутый. Ну ты что, как ты мог через дорогу перейти? Сейчас Вайкики прибежит. Ну, Вайкики. Не, вы представляете, как можно перейти дорогу, а? Вот он, привет, а ты будешь сегодня что-нибудь рассказывать? Такое видео классное, ты звезда уже. Кто только присоединился ко мне в Вайкики, я познакомился с ней вчера, она разговаривала так интересно, она возле Вайкики, а повернутый, потому что у нее повернута голова в сторону. С ним все нормально, он такой просто и есть, да? Он нормально кушает, у него ничего не болит. Я просто в шоке теперь, боже, как он переходит эту дорогу, а? Не, ну понятно, что там можно дождаться, когда нет машин, но это ж код все-таки, боже мой, перейти две вот такие повернутые. Сиди уже здесь, тогда уже живи здесь, я буду поглядывать тебя здесь, да, тут что-то в разных местах оказываешь, это возле муниципалитета. Да, повернутый, красавчик. Как я рад тебя видеть. Вайкики, а ты вообще такая прикольная. Носик черненький, такая классная. Моднячая такая. Водичку не забываем пить, повернутый. Водичку, понял? Вот водичка, смотри. Так, это да, хорошо, что я вспомнил, подошел сюда. Ну, повернуто. Он сам обалдел, когда понял, что это я его зову. Капец, ну как же он переходит дорогу? Ну, надеюсь, что он не часто это делает. Ночью, конечно, проще перейти, чем днем. Крутая банка у тебя будет, смотри, какая банка. Вау, какая банка. Пить хочется. Ветер, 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 только не волны завтра, пожалуйста. Только не самое страшное. Жара чуть-чуть. Вот понимаете, оно не поймешь. Вот вроде как по градусам оно вот сегодня по градусам вроде как меньше, а по ощущениям жесть такая была. Вот Метин сегодня днем сказал, что он еле выжил. Сейчас вот фена нет, но ветер теплый ветер дует. Так, повернутого тут уже можно не искать. Тут может быть Мартин, Меломан. Сейчас наберу водички, выйдем на набережную. Может кусочек маленький улицы Баров захватим. Вчера хорошо было гулять, людей было немного. Воскресенье был. И ночью гуляли до 2 часов единицы людей. Как-то. Ну, на Барной-то улице полно было, а так вот по набережной было комфортно. Так, эти еще на выгуле где-то котики нету пока здесь. Да, тут спит. Но тоже я же поставил баночку. Уважаемые дворники, вот кто с муниципалитетом работает, я знаю, меня смотрят в муниципалитете. Дайте как-то команду по людям, ну как их называют, вот люди, которые занимаются газонами. Не только те, нет, это не те делают, которые мусор вывозят, это вот именно те, кто занимается вот, улицами тут, газоны. Дайте, пожалуйста, всем указания, чтобы баночки, если видят, что они для котиков с водой, чтобы их не собирали, потому что, ну, убирают они банки и, ну, обидно, что поставишь, завтра приходишь, банки нет, а куда вообще думаешь, туда надо? В политете есть люди, которые из стран бывшего Советского Союза на каких-то должностях, ну, это граждане Турции, да, спасибо вам большое, кстати, я знаю, что
часто вещи, которые озвучиваются у меня в видео, они потом исполняются. Это благодаря вам, это ваша большая заслуга, потому что вы доносите эту информацию дальше. И это на самом деле очень приятно. Смотрите на Вайкики, как похож. Такой же носик, похожий на ту. Это родственница, наверное, той котейки. Иди сюда. Иди сюда. Ой, Вайкики номер 2. Сейчас кушать дам тебе. Иди сюда. Воды тут полно, кушать тебе надо. Вайкики number 2. Хотел поставить, тут котик отдыхает. Привет. Отдыхаете? Кушать вам дать? Сегодня чуть поменьше здесь людей, чем вчера было. Было чау-чау-чау. Ну а тут мне придется удалить звук, друзья, потому что здесь будет сейчас то, что нельзя на YouTube музыка. Чем на 2-3 минуты меня в том дурдоме не хватает. Там, чтобы себя чувствовать комфортно, надо быть угашенным, таким же, как они все там. Только он со своим ходом, когда мы там вливали, сидели, тогда... Ну и то мне там некомфортно было. В рокерском заведении, да, можно даже без вливания спокойно сидеть, наслаждаться. А вот в этой вот диско-громкой, не диско, а... Ну, дебильная музыка там. Долбилова, короче, для тех, кто на дискотеке ходит. Я-то не хожу на дискотеки. Смотрите, какой красавец из Ирака. Родственник Саддама Хусейна это. Так, это у нас Денмарк, Дания. Дания, Турция. Шестерки, это Анкара, по-моему. Тут тоже детей полно. Видите, тут много не местных по номерам. Стамбул, Анкара, еще кто-то. Фу, слава богу, людей мало. Уже вижу людей по набережной мало. И в Ромке будет комфортное гуляние. Вон люди спят. Просто на траве, даже без подстилок. Не, я то всегда могу выйти. Но опять же, когда спать? Я ж не засну. Да, у Панды снова выходной, она ездит домой, наконец, не ночует здесь, ездит домой, Панды нет, и вообще людей нету, видите. Две девчонки идут на дискотеке, такие лет по 10. Тут никого. А вот хозяйка Пандочки. Тусечка, я тебя не увидел. Привет, родненький, привет, мой красивый, привет. Привет, красавчик. Все, пока, спать будешь дома, классно. Я рад за него, что он дома хоть отоспится. Ой, никого нет, друзья, какой кайф. Все, выключаюсь, буду балдеть. Включимся на Ромка-лавочке. Намного меньше людей, так время-то еще раннее, в принципе. Ну, это классно. Иностранных туристов вообще нет. Ну, разве что на улице Баррелл там были они, возможно, немножко. А так вообще... Я не знаю почему. Или напишите в комментариях, чего вы не гуляете. Потому что боитесь проспать завтрак, потому что боитесь гулять ночью, боитесь чего-то. Интересно просто. Причина, почему ночью наши люди не гуляют. Или вы все гуляете там, где клубы эти. То есть вам не интересно походить просто вот так вот. Набережная. С этими мидиями. Сидит человек, ждет своего клиента. Такое мы не едим. 50 градусов покупать мидии. Ну, я не знаю, может там у него что-то на холодильник, не холодильник у него там вот эта штука, я даже честно не знаю.
Но даже если холодильник, она там не дает те температуры, которые сейчас нужны. А мидия это все-таки мидия. Едят люди все живы, здоровы, слава богу. Бомба-балык вообще не работает, получается. Боже, хоть бы не случилось самое страшное. Надеюсь, там нету волн уже. Потому что уже вот когда мы... Что ж за ветер-то? Я иду сюда сегодня сразу на башню. Может быть, потом, если силы будут на обратном пути, может, зайду, а может и не зайду. Дует ветерочек, и он его прохладным никак не назовешь. Он такой не фен, но теплый. Очень. Малыш, привет. Привет, малыш. Ты голодный? Водички налил. 2 малыша здесь. Ну, может, их тут кормят, поят, но на всякий случай. Баночки не вижу с водой. Ветер дует сильный. Вообще такое, ну, редко, наверное, бывает, когда жара, да, и ветер сильный. Не знаю, что это. Я думаю, что волны может натянуть, а что еще? Смена погоды. Похолодание, дожди. Хотелось бы. Хотелось бы ливней прохладных на пару дней. Тюня, которая у нас вчера на заставке ночной. Иди сюда. На классном видео. Залазь. Давай. Привет. Такая прикольная ребята на черном. Красавица. Кушай водичку. Вот. На. Давай, кушать. Все налито. Ну, ветра боишься, что не тормози. На. Эл. Ау. Пей. Кушай. Потом снова пей. Сонная, наверное, что ли. Рыженький лежит. Красавчик. Ну я ж не могу тебе тут насыпать. Привет. Привет. Давай я тебе покушать как-то дам, но не на машине. Давай, ты слезешь? Тамам? Все, слазь. Чуть не навернулся. Иди сюда. Просто издевательство. Вот реально, вместо того, чтобы ходить наливать воду, банки уже стоят везде, как бы их нету. Их убирают, и каждый раз приходится малышу приносить новую. Я не пришел, как буду без воды. Пей, давай, пей. Ты пить любишь, ты знаешь, что надо пить. Малыш, пить не забывай, пить. Где ж вы делись? Было... Сколько вас было тут изначально? Один остался с мамкой, опять красавчик, да? Голодные, блин. А то кто? Ушка, это ты? Иди сюда, а что ты боишься подойти? Ушки не было вчера, иди сюда. А что, ты с ними дерешься, что ли? Чего ты боишься подойти? Ушки. Привет, ты спал, что ли? Да, я ушко посмотрел. Нормально. Сонный, сейчас есть я там. Друзья, ветер. Я вам не могу передать, какой силищий ветер. Хорошо, что не фен, он слегка теплый такой. Ветер сильнейший, просто здесь не одобрено. Что ж такое? Капец, что ж за погода, а? К чему этот ветер? Просто реально чуть ли не ураганный ветер. Как вот при сильных штормах в январе бывает. Она меня не услышит, маячок, а на ветер. А вон кто-то по лесенке пришел. Чупакабрик, привет, тебя 2 дня не было. Привет, дружок. Где ты был, Чупакабрус? Привет, страдалец, какой ты замученный. Сейчас пить есть, да. Ты не видел мальчика? Чупакабрус, 2 дня тебя не было. Голодный? Голодный, водичку не забывай попить. Уже никто не гуляет на маяк сейчас. Вообще никого нет. Маячка тоже. О, белая кошка. А там на яхтах где-то живет. Тоже ни одной баночки. Мэй, я тебя налил, дал воды. Чего ты все бросил, пришел сюда? Ты чё? Привет, кошка. А где маячок? Маячок. Привет, сейчас тебе надо покушать. Ага, да, здесь водичка. Это у тебя запасной вариант, да? Ветер. Она где-то, может быть, спит, а она меня не услышит.
Спать бесполезно, теперь попить пришел. Пей, водичку, пей. Дворники здесь убрали, да, здесь сегодня чисто, но они все баночки тоже позабирали, повыметали. Где-то она спит, может на яхте, может вот там, а где-то на камушках. Может вот она, это наша любимая. Здравствуйте. Привет. Майчу. Ну что, куда пойдем? Иди сюда по ступенькам, иди сюда. Правда, сейчас Чупака придет, радуется, что ты придешь к его кормушке. Чупакабрус, можно воспользоваться твоей поилкой? Чупакабрик, ну не обижайся. Но вы должны жить дружно, вы ж вместе здесь. Ну не надо на него ругаться. Чупакабр, сейчас тебе дам. Ну я их как мог помирил, короче, получается. Ну не против, если плачу. Он уже прям ест, он не против, что она начала кушать. Это она его обычно гоняет. Он согласен с ней дружить. Вернее, она, ты что же девчонка здесь? Чупакабрик. Спала, видите, на наших глазах во время съемки, она вышла. Все, кушай. Вот водичка, видел водичку? Все, пошел. Вчера иду, прошел уже метров чуть ли не 50, слышу, тудун, она за мной. Так быстро бегает, вы не представляете, она бегает как заяц. С такой скоростью. Все, хорошо, что она появилась тоже. Всех накормил, напоил. Этот за мной теперь бежит. Девчонка, да? Девчонка что? Или нет? Девчонка, не вижу. И на лодочке ночуют, музыку слушают, класс. Хотя я не сказал бы, что тут прям прохладно. Не, ну сейчас более-менее нормально, кстати. Вот этот ветер, который дует, он становится более-менее свеженьким. Не то, что свеженьким, но не таким теплым, как был полчаса назад. Провожатый. Чупакабрус. 2 часа 9 минут. Если кто-то на башне, может вообще никого нет. Один, да, раз было или 2 раза, когда я был на башне. Не, полно людей. Ну как полно, человек больше десятка. Привет, иди кушай. Смотрите, 2, 4, 6, 8, 10, 13, 16, около 20 человек здесь сейчас. На пляже там, смотрю, люди есть. Естественно, местные, естественно, не иностранцы. Там на камнях парни сидят, они купаются, наверное. На пляже люди есть, купающиеся, есть человек. И волночки есть уже, друзья, даже здесь. Блин, вот оно то, о чем я вот думаю, чтобы его не было, похоже, оно уже есть, уже волны есть, море, наверное. Здесь волны. Раз они есть здесь, то они там по-любому. Темно, ничего не видно, все равно далеко. Прыгать хотят. Волны, то есть можно предположить, что там море в открытом уже волны довольно заметны, если здесь вот так вот уже булькает. Блин, это плохо. Вообще не представляю, что будет, если завтра будут волны. Куда идти из дома, чтобы охладиться, если не на море? В шоке, конечно. Господи, не дай, чтобы случилось самое страшное. Чтобы не было волн. Не, понятно, что есть вещи в жизни пострашнее, но я имею в виду для нас в такую жару. Катюнька лазил по мусоркам. Фух, друзья, все, у меня опять уже сил нет не разговаривать, не идти. Хотя более-менее сейчас не могу сказать, что сейчас душно, жарко. Вчера вот 2 часа я сидел там вот возле муниципалитета, не мог пошевелиться, ждал, пока попустит жара. Сейчас более-менее, но свежести нет, вот не хватает вот. Чтоб так вот вздохнул. Ага, сейчас мой френд прибежит сюда. Кричит мой френд. Я уже ушел на 100 метров. Фух. Как бы сейчас дождик, если пошел бы, как бы классно было. Саддам Хусейн поехал. Это доджик, да, по-моему? Доджиков так мало в этом году почему-то иракских. Ух, красавец, как я их обожаю. Доджики тут красавцы из Ирака, их много обычно.
Ромка, лавочки свободные. О, Катюня лежит позавчера, да, Катюня? Позавчера я сел на Ромка лавочку, и ты здесь как раз был, красавчик. Вот это. Дед красавчик, здравствуйте. Привет. Привет вам. Как дела? Это Ромка лавочка, в курсе? Ой, у меня корма почти нету, ё-моё, надо бежать домой. Коты возле дома сейчас встретят, они не поверят, если я скажу, что это не им. Придется даже обходить здесь уже любимых котов, потому что реально что... Боже, друзья, вы не представляете, сколько у меня в день уходит. Вот я сейчас вышел 2 бутылки сейчас. На море ходил почти 1 бутылка тоже, это 3. Это 1,5 кило уже. Плюс у меня дома 1 с 4 котятами, они уже не котята, это 5. Еще рядом 3, это 8. Может 9 возле дома только. Короче, я не знаю, как жить дальше. Я просто не знаю. Ну реально 2 кило надо на день. 2 кило. Когда-то хватало мне полкило одной бутылочки. Это как я могу его обойти, если вот он тут голодненький. Он хоть водичка стоит, молодцы, большая емкость. И водичка. Мешок мой 15-килограммовый. Сегодня вот последний выгреб, но я с ним заказывал еще 10 килограмм разброс там в пакетах. 15 килограмм опять съели уже. Так быстро это происходит. Сейчас как-то не рассчитал. Там еще может быть куча котов, мне домой идти. А у меня уже все почти закончилось. Там 3 котика максимум. Которое можно было пройти мимо, если она сидит, видно, что она голодная, да? Водичка неизвестно, когда ты пила последний раз. И бегают мясоеды. Сегодня все рано позакрывались. Как-то вот у них какие-то дни бывают, когда реально все до 3 работают, а бывает такое, что вот я иду 2:30, нигде никого, и все закрыто. Мама все читает. Хватит есть мороженое. Спать ложись. Привет. Ящик. Ну что, друзья, мира, добра, позитива, всем спокойной ночи. Такая прогулочка. Еще раз посмотрите, вчерашняя классная очень была. Сам смотрел премьеру, просто очень мне понравилось то, что вчера ночью наснимал. Ссылочка всплывет сейчас. Все, пока.